Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare.
Hare
Здравствуйте, дорогие москвичи, гости столицы. Мы рады вас приветствовать в этот солнечный день. Спасибо большое, что вы немножко уделили нам времени. Потому что в Москве время очень дорогая штука, по себе знаю. Целый день мы где-то бегаем, суетимся, пытаемся добыть счастье в виде денег, в виде каких-то еще вещей материальных. Но не просто оно достается, как мы видим, и недолго держится, что самое интересное. То есть мы ходим, зарабатываем чуть-чуть, и потом очень быстро спускаем. Ну, так устроен материальный мир, что поделать. Но есть один секрет, как стать очень состоятельным в этом смысле человеком, состоятельным в смысле счастья. Как его получить много. Говорится в Ведах, что то, что есть в маленьком колодце, есть и в огромном океане, да? И то есть нет смысла пользоваться вот этими маленькими источниками счастья в виде колодцев, да, там, колодец денег, колодец машин, там, колодец каких-то отношений, колодец карьеры, еще чего-либо. То есть это все есть в источнике, в океане. Вот. Этим океаном, на самом деле, по аналогии, является сам Верховный Господь. Вот. И в нем есть все вот это счастье, все эти вкусы, которые мы ищем в объектах материального мира, все эти вкусы счастья, они содержатся в нем. И даже более того, в нем они содержатся в чистом виде, беспримесном, и они неиссякаемы там. Вот, если колодец мы много начинаем брать из колодца, знаете, он там просто кончается вода, да, и уже какая-то глина, известь идет, ну, то есть неприятное что-то. А когда огромный источник воды, там озеро Байкал, да, вы никогда не вычерпаете. Также и Господь, там в нем есть вот это все, что вы ищете, что мы ищем, там все это есть. Вот, и вот этот праздник, эти песни, танцы, это на самом деле как раз праздник, посвященный прославлению Господа. Вот. И мы таким образом устанавливаем с Ним связь. То есть во всех священных писаниях, будь то Библия, Коран, Бхагавад-гита, везде говорится, что есть метод, каким образом мы можем установить связь с этим источником. И там говорится, что нужно просто призвать имя Бога. То есть имена есть разные, есть Аллах, есть Будда, да, есть Кришна, есть Христос, но в разных традициях по-разному. Это как солнце, знаете, на английском языке солнце сан, на французском ля соле, на русском солнышко, да, солнце. Но по сути это один и тот же объект. Так же и Бог. То есть нужно главное понять, что на самом деле Бог это одно единственное существо, нету каких-то много богов верховных. То есть он один. Вот. Просто по-разному, с разных сторон к нему есть подходы, да, то есть вот, например, там в христианстве к нему больше относятся как к отцу такому, да, то есть вот Аллах как к господину, к верховному. Вот Кришна это такой всепривлекающий, то есть означает источник всей красоты, да, то есть такой аспект Бога рассматривается. Но тем не менее, то есть все вкусы, все есть в этих именах. Вот, и каждый может в своей традиции как-то прославлять его, обращаться. Главное, что делать это искренне. Если мы искренне к нему обращаемся, то он начинает отвечать, потому что он больше нас заинтересован, чтобы мы к нему обратились. Вот, и мы поем эту древнюю мантру, это называется маха-мантра, она содержит в себе огромное вот это могущество связи с Богом. То есть, если мы ее повторяем, просто в нашем сердце становится связь, и это не просто, как бы, можно на веру воспринять, вы можете просто попробовать с нами, попеть немножко, это все абсолютно доступно, за это не нужно платить, вот, вы можете просто попробовать. Вот, можем попробовать сейчас вместе просто повторить эту мантру, кто хочет повторять, пожалуйста, с нами, я буду по 2 слова повторять, и вы можете вместе со мной. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. И это очень просто переводится, говорится, всепривлекающий, всерадующий Господь, в энергии любви, пожалуйста, позволь мне служить Тебе.
И когда мы так обращаемся, Господь просто отвечает в нашем сердце, дарит нам тоже счастье и радость, устанавливается связь. И эта связь потом развивается, углубляется. Вот вы можете повторять свои имена Господа, которые в вашей традиции. Это тоже очень-очень-очень эффективно. Главное, делать это искренне. Мы желаем вам всех материальных, духовных благ. Можете оставаться с нами, еще потанцевать немножко. Присоединяйтесь, пожалуйста. Мы будем очень рады. Спасибо вам большое. Харе Кришна. Тайна. Как скоро мне минут? Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna
Hare Rama,
Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare.
Раз. Отлично. Добрый, удивительный, потрясающий, невероятный, праздничный, солнечный. Уже вечер. Добрый вам вечер. Как вы думаете, почему мы так отчаянно и безудержно танцуем? Почему мы так радостно поем? Зачем это все происходит? Кто вообще мы такие? И почему мы это делаем? Ну, мы делаем это в первую очередь для вас. Мы делаем это для вас, потому что мы хотим, чтобы вы были счастливы. Серьезно. Вот прям, серьезно, просто хотим поделиться счастьем. Вы знаете, откуда берется счастье? Вот у каждого есть опыт счастья, правильно? У каждого, говорят, немножко свой, но у всех есть такой опыт. А берется он из одного источника. Источник этого счастья находится в сердце каждого, вот каждого из нас. Вот в сердце каждого здесь стоящего, и в сердце каждого здесь стоящего и бегущего. Я более чем уверен, что почти все здесь бегут в поисках счастья. Идут, бегут, стоят, лежат, плывут. Все в поисках счастья. Источник этого счастья зовется Бог. И он живет у нас в сердце. И то, что мы сейчас поем, мы поем не просто так. Мы поем его имена. Они в разной культуре сохранились. И у него их бесчисленное множество. Есть много разных имен. Аллах, Иегова, Будда. Мы поем простые, очень простые 3 имени, которые звучат, вот вы сейчас слышали, под разные мелодии. Но они простые. Первое – это Кришна. Означает тот, кто нравится абсолютно всем. Вот если вам что-то нравится, это он. Да? Если вам нравятся цветы, они прекрасны, это его энергия. Если вам нравится, как солнце светит, это его энергия. Если вам нравится запах какой-то ароматный, это его энергия. Рама означает тот, кто всех радует. Знаете, вот радость и удовольствие – это немножко разные вещи. Радость – это когда ты приближаешься к тому, что для тебя по-настоящему важно. Вот бывает такое, знаете, когда ребенок получает оценку хорошую, вы радуетесь за него, потому что вы чувствуете, что это важно для вас. Рама – это тот, кто всех радует. Ну и Харе – это энергия любви. Мы связаны с Богом через настоящую любовь в нашем сердце. Мы абсолютно чисто изначально, просто соприкасаясь с разными неприятными вещами в жизни, мы как-то закрываемся, ощениваемся. А вот мы специально танцуем, чтобы вы вспомнили, что для того, чтобы быть счастливым, в принципе, больше ничего не надо. Надо просто вспомнить, что мы дорогие, любимые дети Господа. Вот и все. И по этому поводу можно танцевать. Мы все вот сейчас ожидаем большого праздника Победы. Настоящая победа происходит в сердце, когда мы готовы делиться радостью каждого мгновения жизни с нашими родными и близкими, чем мы, собственно, и занимаемся. И этот процесс называется Харинама. Его нам напомнили 500 лет назад. И вот через 500 лет этот процесс пришел к нам из Древней Индии, и мы вам его несем, чтобы вы были счастливы. Надеюсь, вам понравилось. Замечательного вам дня, прекрасного настроения. И помните эту мантру. Харе Кришна! Харе Кришна! Кришна Кришна! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Харе Харе! И будьте счастливы. Харе Кришна!